Итак, дорогие друзья, мы с удовольствием еще раз напомним, что сегодня э, день воды. Вчера был день земли, сегодня день воды, водных ресурсов. К тому же сегодня э, многие называют этот день, день рождения Балтийского моря или просто в целом день Балтийского моря. В общем, в связи с этими событиями мы, кстати, с удовольствием поговорим с профессионалом своего дела как раз по водному хозяйству облводхоз или начальник областного производственного управления мелиорации водных хозяйства э, Шлеховчук Владимир Андреевич сегодня у нас в гостях. Доброго утра. Доброго, перш ніж ми почнемо нашу розмову. Я б хотіла заявити номер нашої студії 213 тринадцять 24 Телефонуйте, якщо у вас є питання до нашого сьогоднішнього гостя. І щодо теми нашої сьогоднішньої розмови, ну почнемо з приємного. Почнемо із свята води і з того, які заходи були підготовлені до сьогоднішнього дня. Ну, в принципі, 92-му году, 22 -го декабря, он прийняв рішення відмічати День води. учитывая большую значимость воды для всего человечества и учитывая, что вода становится все более и более дефицитной, значит, он э, назначил такой праздник, и к этому празднику проводятся мероприятия, которые направлены на сохранение воды как источника живых ресурсов, как необходимого источника и ресурса для человечества. А проводятся мероприятия, допустим, э Подрастающее поколение нужно воспитывать в бережном отношении к воде. То есть наши люди встречаются в школах с коллективами школьными. Значит, печатные издания размещают информацию о важности проведения работы по сохранению воды. Это понятно. Другой вопрос. Так как вы начальник областного производственного управления мелиорации водных хозяйств, а у нас сегодня день воды, сразу хотелось бы, естественно, рассказать всем нашим телезрителям, с какими вопросами ваш производственный отдел, областной производственный отдел по водным ресурсам мелиорации могут обращаться телезрители. То есть какие вопросы конкретно для населения вы можете решить. А учитывая то, что сейчас, естественно, будет посевной поливной сезон, и еще раз давайте с удовольствием напомним то, чем э, занимается ваше управление. С этого начнем нашу беседу. Областное управление мелиорации водного хозяйства имеет 10 управлений в районах. Занимается это обеспечением подачи воды для нужд населения, физических и юридических лиц. Это первое. И второе по водоотведению. То есть, когда случаются наводнения, паводки, затопление, подтопление, наши управления проводят мониторинг строят защитное сооружение, эксплуатируют насосные станции, которые отводят эту лишнюю воду. Например, в этом году, в прошлом году, было отведено миллион метров кубических из лишней воды. Вот. Выдают рекомендации другим органам, органам местного соправления, значит, органам МЧС по мероприятиях, которые нужно провести. Вода на Вода подается. Это новым сельхозформированием, дачным кооперативом, садово кооперативом. То есть вопросы, связанные с подачей, можно сказать, технической воды на те агроформирования, которые к нам подвязаны. Вопросы водоотведения, вопросы стратегии защиты области от вредного воздействия вод. Вот занимается наше управление. Какие основные проблемы, связанные с водным ресурсом, есть в нашей области? Ну, основные проблемы, можно сказать, как ни странно звучит, Украина относится к наименее обеспеченным странам по водным ресурсам. Если в странах Евросоюза обеспеченность на одного жителя составляет 3,9 тысяч метров кубических, а в Австрии и Швеции 7,9 тысяч кубов на человека в год, то в Украине 1700 кубов на человека в год, а в Запорожской области 230 кубов. Но Проблемы экологии мало. так да. само, Но, там думаю, горы, не горы, снега, шайер, а совсем а мало, совсем несмотря на то, что у нас вот река Непор очень обеспеченная водность, прекрасная. Но вот уже несколько километров, десятков километров от реки Днепр уже воды этой нет. Ну, не помолюсь, как что скажу, что для Днепра основной проблемой есть все таки забруднение, экологическая ситуация. Да, река вообще имеет способность к самовосстановлению, самоочищению. Но Днепр весь зарегулирован. Шесть больших водохранилищ на Днепре расположены, начиная от Киевского, окончая Каховским. Свободно днепр протечет только перед Киевским водохранилищем и после Каховской АЭС. У нас есть звонок, я попрошу. Да, Доброго ранка. Здравствуйте. Как вас У ваты? меня вопрос к вашему гостю. Я жить в поселке Кушугу. Все, я так думаю, знают, уже не первый год у нас проблемы с водой в летний период. У нас когда-то была подача технической воды. Эта система, насколько мне известно, разрушена. Какие-то меры будут приняты в этом году? Дякую за вопрос. Хотелось бы что-то ну, нужно посмотреть на схеме, где и откуда вы получали техническую воду. То ли это была частная, совхозная береговая насосная, это один вопрос, или же вы получали воду от нашего запорожского управления водного хозяйства. Значит, дело такого рода, что все системы эмлеративные, которые расположены на полях, они перешли на баланс агроформирования. Ми е, наша балансі головні насосні станції магістральні канали, магістральні трубопроводи. Ви можете звернутися в обласне управління меліорації водного господарства по телефону 62 50 83. Ми визначимо, де знаходиться місце, о котором ви говорите і видам вам практичні рекомендації, що потрібно робити. Ще раз нагадуємо номер нашої студії 213 46 94. Зараз він з'явиться у вас на екранах. Ви зможете переписати, задавайте питання нашому сьогоднішньому гостю. Нагадую, що це начальник Запорізького обласного управління меліорації та водних ресурсів. Усі питання пов'язані саме з цим. Ми обов'язково сьогодні вислухаємо та будемо намагатися давати відповіді. Хотілося б узнати, на самом деле, правду о артезіанських істочниках і существують ли вони в Запорожжі, Запорожській області. Наскільки все-таки дійсно правоверне іспользування на дуже багатьох етикетках всім відомих торгових марок, артезіанська вода запорожской области чаще всего. То есть насколько она действительно приемлема в употреблении. И отведает юрисдикции, такие заявления. Но, скажу так, что проблемой подземных вод мы не занимаемся, занимается геология. Вообще в области у нас три организации нашего комитета водного хозяйства. Это мы. Это региональное управление водных ресурсов реки Днепр. специальная есть организация. Третье – это проектный, проектный институт водных проблем государственных. Uh -huh. Три организации. Вот, то есть э, пит, э, использование подземных вод для э, удовлетворения нужд населения в питьевой воде, там, где нет поверхности. Да, применяется. Скважины есть у нас в Михайловском, Веселовском, Приазовском, других районах для питьевого водоснабжения то, что вода артезианская скважина, это самая зливная скважина, я, допустим, не могу комментировать, насколько она отвечает стандартам. Это, скорее всего, вопросы к санэпидемстанции станции и другим службам, которые контролируют качество этой воды. Мы не занимаемся именно питьевой Активный водой. Активный на сегодня дело выходит. Еще один звонок. Доброго ранку. Алло. А, добрый вечер. Вас добрый за? день. Владимир, вопрос простой. Вот я с города. Раньше это было село Золотое, потому что был подвод воды. Но когда началась перестройка, какой-то негодяй, большой начальник, выкопал трубы, все выкопал, понимаете? И теперь село в вот упадке не поливается. Ему дали условный срок и, условный срок и все. Что это? Какое в, село? село? Назвите, будь ласка, назву. Село Иван Город. Какое это село? Город, это село? Еще раз, будь ласка. Это Августиновска, между Червоным Яром и Августиновской. Это в каком районе? Запорожский район. район. Питьевая вода была или Нет, нет, нет. все. А, Техническое. Угу. Да, а теперь нет, все, село погибает. Понятно. Вопрос понятен. Значит, к сожалению, к сожалению, мы в области потеряли уже 30 тысяч гектаров из-за незаконного демонтажа мелиоративных систем именно на полях бывших сельхозформирований и нынешних. Ну и же надо как-то восстанавливать. Значит, нужно сохранить, во-первых, то, что есть. Есть постановление Кабинета министра 2003 года, которое обязывает передать в коммунальную собственность территориальные громады эти системы. Но процесс идет очень сложно, очень туго. Вот это первое. И второе, не всегда, не всегда мы находим приемлемый диалог с органами местного самоуправления по охране и восстановлению этих систем. То есть здесь должна и громадскость реагировать, и правоохранительные органы, ну вот куда, например, сейчас может обратиться, собственно, житель этого села, для того, чтобы э, хотя бы эта проблема как-то на повестке дня всплыла, например, не только в вашем управлении, но и благодаря вашему управлению на облсовете, предположим? Ну, в принципе, чтобы восстановить систему сейчас там и поливать, это нужно большие деньги. И я не думаю, что где бы они сейчас нашлись, чтобы ее восстановить. Обратиться он может в правоохранительные органы, в сельский совет. И правильно сказал телезритель, что не было ни одного громкого процесса в области, когда незаконный демонтаж, э, ну, наказали за незаконный демонтаж. Нет, к сожалению. Сейчас еще поговорим, а еще один звонок. У нас есть. Доброго ранку, алло. Доброе-доброе утро. Владимир Георгиевич. Дуже да? приемно. Ваше питание. Я живу на, на Бабурке, но ну, не, не могу только сказать, что на берегах Днепра, потому что у нас город не на Днепре. Но дело не в этом. Днепр совсем а недалеко. И вот это самое, уже несколько лет подряд, я 2005-го, может быть, я точно не могу сказать, когда это началось, не, планомер, не то, что а, планомерный точность конкретно, сформулируйте, вопрос, пожалуйста, да. вопрос. Владимир Георгиевич, более конкретно вопрос. Какой вопрос вас интересует нашему гостю? Напомню, что у нас в гостях начальник областного производственного управления мелиорации и водного хозяйства. Итак, ваш вопрос. Более конкретно. Передите. Я, чтобы были убежден не только я, а все наши жители Запорожья, что наука работает по воды. Потому что может повториться вы и в нас на Кагонском водохранилище замор а, воды, понят. как было в Кременчужском водохранилище. Почему? О заморе да. воды. Значит, каскад Днепровских водохранилищ для того, чтобы принять воды паводковые, которые идут с России, с Белоруссии, и производится регулярный сброс воды. То есть создать свободные емкости. Есть специальная межведомчая комиссия, которая при нашем комитете водного хозяйства заседает там 16 фигурантов. Они определяют, сколько с какого водохранилища сбросить воды. Недавно сбросили с Кременчужского водохранилища, и там лед придавил часть рыбы. Вот. И спрашивает, можно ли, допустим, я так понял, э, телезритель спрашивает, не, не случится ли это у нас на Каховском и Днепровском водохранилище, как наука это определяет? Ну э, везде должен быть хозяин. Если рыбные, в первую очередь, строились водохранилища для э, питьевого водоснабжения и орошения, во вторую очередь для нужд гидроэнергетики, то есть это самый безопасный вид электроэнергии. Вот. События в Японии подтверждают. И только в третью очередь для рыборазведения. Чтобы не случалось таких явлений, как на Кременчугском водохранилище, нужно нарезать мелиоративные каналы. То есть отмель, где рыба идет на нерест, и малек живет, надо нарезать каналы, когда будет сбрасываться вода, она по этим каналам будет уходить на глубоководье и оставаться. Это уже ваш процесс. Другой вопрос, что сейчас очень многие водные ресурсы переходят в арендное пользование лет на 20-25, то есть, по сути дела, частное пользование. Чаще всего, я даже видел, обносится определенная часть сплошным забором. То Ты есть, насколько это, насколько это действительно правильно, и э, неужели нет возможности у обычного населения подойти к своему любимому ставку, к водному ресурсу и рыбачить там? Вы правы, отдаются в аренду водные источники как местного, так и общегосударственного значения водоемы. Отдаются на довольно-таки длительные сроки, но везде есть меры реагирования. Арендодателем водных объектов значит, за общегосударственное значение является районная администрация. В договоре прописаны все условия водохозяйствования, которые он должен выполнять, арендатор. И второй договор, который заключается, это на аренду водного зеркала, собственно. Там этот договор согласует наше управление и областное управление экологии. Мы можем там сейчас предлагается... наметить, что имеет право обычное население, то есть если с того к э, варианте. Куда что взборка? имеет право население? И милиция, прокуратура, экшн-проекты, Аренда арендатор, арендатор должен выделить специальные места для купания населения. Это первое. Если там... Э, село и есть выпас скота и так далее должен выделить места для того чтобы скот мог напиться этой воды вот может должен обеспечить доступ населения к водоему рыбная ловля если он производит там товарную рыбу он ограничивает сроки ловли рыбы вот и какую-то плату берет за ловлю рыбы вот это регулируется тоже договором на аренду. Куда если Обращаться можно, обращаться за нарушение можно к тем, кто отдает в аренду. Это э, районные администрации, это э, сельские советы, иногда они отдают э, гребли в аренду. А местного значения водоемы, которые дают аренду, э, областной совет отдает. А если нет реакции, куда? В прессу, в прокуратуру? Ну, преса всегда помогала в этих случаях, і это очень дійсно речах влияния на нарушителів водного погодися, часто така ситуація, коли місцеві ради взагалі ігнорують будь-які скарги населення, ну або знаходяться в якійсь змові і з тими, хто беруть в оренду ці водні ресурси. Ну, ответственность органов власти за то, чтобы они удовлетворяли нужды населения, не только касается водных проблем, а всех других проблем. Разумовно. Да. То есть, куда обратиться, если игнорируют эти проблемы местные власти? Прокуратура очень строго следит за соблюдением водного законодательства. И я считаю, что можно обращаться и в органы прокуратуры населения. После того, как мы увидим рекламу, обязательно поговорим о еще одном водном ресурсе, конечно, это море, а тем более Запорожская область, Бердянская. Я думаю, там проблемы постоянно, собственно, есть подмыва подмывание. Тем более в Бердянске, этот небольшой там перешеек, кстати, на турбазе, он становится, да, становится все меньше и меньше. Я вот был летом буквально, там mm -hmm. в буквальном смысле осталась маленькая дорожка только. И, да. так, так, что -то что, приоритет у нас все такой есть наших глядачей. Перед тем, как мы посмотрим рекламу, мы можем принять один звонок, почему. Підшуємо на нього після реклами, я думаю. Точно. Уже, чи є у нас ще дзвінок? Очевидно, зірвався. Дзвінок після Давайте реклами реклама. приймаємо дзвінки 213 46 24. Номер нашої студії. А після реклами вже приймемо телефон дзвінок. Домовилися. Реклама. Мы продолжаем наше общение. Еще раз напомним для наших телезрителей, сегодня у нас в гостях, учитывая то, что сегодня день воды, международный день воды и водных ресурсов, начальник областного производственного управления мелиораций и водного хозяйства Шляховчук Владимир Андреевич. Итак, Владимир Андреевич, прежде чем мы примем телефонный Звонок мы с удовольствием задали уже вопрос по поводу средней косы. То есть занимаетесь ли вы этой проблемой? Ее там настолько действительно размыло, что узкий очень перешеек остался. Итак, могут ли к вам непосредственно обращаться, собственно, и жители, и все те, кто арендует там землю? Ну, морскими проблемами и морями мы не занимаемся, наше управление. Куда тогда обращаться? Да. Значит, есть Укр нет, есть Инспекция Азовского моря, она мониторит эту проблему. Есть органы местного самоуправления, вот Бердянские, там предпринимались попытки укрепить эту косу. Вот, по моим данным, это около 8 миллионов гривен было затрачено, и камень будет засыпался, вот, чтобы укрепить. Но э, всякое строительство требует проекта. Это делалось без проекта, и море еще сильнее стало наступать. Были отсыпаны так называемые шпоры или боны отдельно в стороне. Вот. Тоже были отсыпаны неправильно. То есть в том месте море намывало пляж, а в этом месте забирало, где коса средняя. То есть нужно подходить с научной точки зрения к берегоукреплению. А, собственно, такие производственные мощности, и кто это делает? Вы? Ваш отдел может сделать? Э -э построить и сделать фактически по проекту? Да. Ну, сейчас объявляется тендер, все могут участвовать в тендере и делать берегоукрепление. Мы, например, делаем уже много лет берегоукрепления в районе села Балки. Это Днепроруд, возле днепрорудного. Uh -huh. Там э, Каховское водохранилище, значит, э, волны размывает берег и уже несколько домов было упала в море. Да, то есть мы уже около двух километра укрепили этого берега. Вот и в прошлом году это около миллиона гривен на эту проблему было выделено государственного бюджета. То есть э, как укреплять берега, мы знаем. Но я еще раз повторяю, нужно иметь проект, который обоснован на многолетних наблюдениях, на наблюдениях ученых, экологов, рыбников, гидрогеологов. Почему Тогда же без проекта? Ну, подход иногда кажется э, людям, что если засыпали камнем, это вечный материал и море его никогда не разрушит. А море просто подмывает песок, и камень туда уходит. Доброе. Переходим до вопросу нашего глядача. Доброго ранку, алло. Доброе утро. Как вас зовут и какие у вас питания? Алло. Меня зовут Татья... Сидорина Татьяна. Мы купили дом пять лет назад в Жадневом районе, на Володарского, 58. И вот это у нас начались проблемы. Как лето, у нас постоянно здесь нет воды. И получается, что четыре дома вперед ну, как-то и напротив, только у нас. Внизу вот всех вода есть, а у нас нету. Куда мы не обращались, водоканал нам говорит, они больше атмосфер не могут включать, там надо трубы менять, ну, а никто конкретно ничего не предлагает. Вечно ночью готовишь, стираешь. Как это понятие И что можно предпринять? Куда еще можно обратиться? Ну, к сожалению, проблемой питьевого водоснабжения городов мы не занимаемся. И вообще питьевого водоснабжения не занимаемся. Поэтому это нужно обращаться в горводоканал городской. Так что, в них проблемы, до кого далее можно звертаться? Ну, есть городской совет, можно обратиться в городской совет, я так думаю. Вот, есть все-таки и ЖЭК, туда человек исправно платит деньги. За ті услуги, які він хоче получити, і є і отримує, общество по попросам захисту прав потребітелі це заверши доволі хороша пропозиція. Нагадуємо, що ви можете звертатися до. Спилки за прав споживачів. Я думаю, что там нам обязательно вода поможет. И нагадаем, кто же у сегодня был у нас в гостях. И проветаем еще раз у всех и с ним водим. Напомним, чтобы в гостях у нас был начальник областного производственного управления миллиардации водного хозяйства. То есть, иначе говоря, еще раз напомним всем нашим телезрителям, если у них есть, естественно, проблемы с водоснабжением больших сельскохозяйственных угодий, то этим вопросом и мелиорации дачных кооперативов, садово-огородних, садов, тем более. Да. Вы этим занимаетесь? Да. То есть непосредственно да. И, там, где это необходимо? И защищаем мы сельские населенные пункты сельхозугодия от вредного здесь вот подтопления, затопления. Еще ну раз что? Ж. напомнили, чем занимается ваше управление. Итак, в гостях у нас был Владимир Андреевич Шлеховчук. Еще раз с праздником вас. Спасибо. И нас на всех, всех с праздником. Я декілька слів привітання з днем води нашим глядачам. Можливо, декілька порад щодо як зберігати водні ресурси. Ну, я хочу еще раз всех поздравить с таким праздником. Спасибо, что он есть в нашей стране. Вот, и хочу всем пожелать, чтобы водные ресурсы у нас были в достаточном количестве, как и для питьевого водоснабжения, так и для нужд отдыха, чтобы мы научились бережно относиться к этому водному ресурсу, потому что на Земле сколько есть воды, больше уже не будет. Вот чтобы мы это ценили, знали и всегда э, э, относились к этому с достаточным вниманием. Ну что ж, желаем вам всего наилучшего и, в здоров'я, здоровья. Как и всем нашим глядачам, наша наступна рубрика «Порады семейного лекаря» видала их